Здравствуйте, дорогие ребята! Меня зовут Екатерина Кочурова. Я актриса Башкирского государственного театра кукол. И сегодня я с большим удовольствием продолжу цикл передач нашего театра «Сказка на ночь». Я вам расскажу эскимосскую сказку «Пропавшая песенка». Пришла весна. Из теплых краев прилетели на скалу у Берингова пролива две пуночки, свили себе гнездо на высоком утесе у самого моря. Пуночка-мать снесла яйцо и принялась его насиживать. С места боялась сорваться, чтобы яйцо холодным ветром не обдуло, от дождя его собой прикрывала, не доедала, не досыпала. Наконец вылупился из яйца сынок. Да такой удачный, такой пригожий. Ни у кого на всем побережье не нашлось бы птенца красивее. Одно плохо. Криклив очень. Тут уж и вправду родителям некогда было ни попить, ни поесть, ни поспать. Если отец на добычу улетает, мать баюкает сыночка. Если мать отлучится, отец над ним хлопочет. Вот однажды сидела Пуночка-мать на краю гнезда и пела сыну песенку. Чи-чи, эти маленькие лапки, чи-чи, эти маленькие крылышки, чья-чья, эта миленькая головка, чи-чи, эти миленькие глазки, чи-чи, чи-чи. Летел мимо ворон, услыхал песенку, сел неподалеку и стал слушать. Слушал, слушал и заслушался. Так понравилась ему эта песенка, сказать невозможно. Принялся он просить Пуночку: «Подари мне песенку, отдай мне песенку!» «Что ты, — говорит Пуночка, — не могу отдать, одна она у нас, нету другой песенки». «Я тебя очень прошу, — уговаривает ворон, — я теперь без этой песенки жить не могу». «А мой сынок без песенки заснуть не может. И не проси, не отдам!» Рассердился ворон. «Добром не дашь, силой заберу!» Налетел на Пуночку, вырвал у нее песенку и улетел. Тут Пуночка-сынок раскричался, расплакался, и Пуночка-мать заплакала. Вернулся Пуночка-отец с охоты, видит, слышит. Сынок кричит, жена над ним слезы льет. «Что с вами?» — спрашивает. «Какая беда случилась?» «Страшная беда, — отвечает мать Пуночка. Налетел ворон, унес нашу песенку. Теперь ни за что не заснет сынок, весь исплачется. Как жить будем?» Разгневался Пуночка-отец, глазами засверкал, ногой топнул. «Дайте мне охотничьи рукавицы, мой боевой лук, мои меткие стрелы. Полечу искать обидчика, из горла у него песенку вырву». Летал он, летал, много птиц видал, да все не вороны. То куропатка меж камней бегает, то ржанка посвистывает. Наконец увидел на утесах целую стаю воронов. Сел невдалеке, наложил стрелу на лук, натянул тетиву, ждет. Кто его песенку запоет, тому и стрела. Однако вороны своими делами занимаются. Старики на солнышке греются, старухи судачат, молодежь игры играет, и никто песен не поет, ни Пуночкиных, ни своих. Так, разок-другой каркнут, да разве ж это песня? Полетел Пуночка-отец дальше. Летел, кружил, видит, сидит ворон на дереве. Один сидит в ветвях, клюв вверх задрал, глаза закрыл, качается из стороны в сторону и поет, заливается. Чи-чи, эти маленькие лапки, чи-чи, эти маленькие крылышки, чья-чья эта миленькая головка, чи-чи, эти миленькие глазки. Пропоет и снова начинает. Чьи-чьи эти маленькие лапки, чьи-чьи эти маленькие крылышки. «Вот он злодей, вот он похититель лучшей в мире песенки», — сказал Пуночка-отец. Сел на ветку того же дерева, натянул тетиву, пустил стрелу в ворона. Скользнула стрела по твердым маховым перьям и на землю упала.
Ворон даже не заметил, глаз не открыл. Поет, заливается. Тогда Пуночка-отец выхватил столько стрел, сколько в колчине было, заложил их между пальцами и начал пускать в разбойника. Сразу по 4 стрелы. А ворон все поет. Ой, чьи эти маленькие лапки? Ох, чьи эти маленькие крылышки? Ой, ой, что-то мне попало в бок. Ой, ой, чья это миленькая головка? Ой, что это меня колет? Ой, чьи эти миленькие глазки? Ой, ох, не могу больше. Кар! И выпустил песенку из клюва. А Пуночка-отец схватил ее и полетел скорее к своему гнезду. Подлетает, слышит, сынок кричит, жена плачет. «Не кричите, не плачьте», — говорит им Пуночка-отец. «Я нашу песенку у злого ворона отнял. Вот она!» Обрадовалась Пуночка-мать, запела песенку. Утих сынок, заснул. С тех пор Пуночки едва завидят, что ворон мимо летит, замолкают, боятся даже клюв раскрыть. Вот песенка и сохранилась. И сейчас все Пуночки ее поют своим крикливым детям. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец. Сладких вам снов, ребята!